Сегодня я буду снимать мое первое шоу. Называется Вторники. Сегодня вторник, и я захотела снять вам видео вторник. Я буду говорить о моем дне, о моем вчерашнем дне и вообще. Я буду говорить о моих двух днях, так как вся неделя начинается с понедельника. Итак, начинаю. В понедельник, это было вчера, я с утра же поехала в больницу, так как я лежала в больнице, мне делали я операцию на горло, я не буду говорить, что это такое, потому что это просто жутко страшно, но сейчас у меня просто суперское горло. Так вот, эм, вчера я съездила, ничего такого, мама подождала меня в машине, а я съездила, ну, там побывала в больнице, меня посмотрели, какой-то водочкой задели, сказали, сказали, что еще завтра приходить. Ну, это, завтра это сегодня. Короче, блин, мне сказали, еще за выпиской нужно проходить Вообще, они меня так завтраками кормить будут. Реально. Да, и, короче, я бы хотела вам... Вот, вчера, еще мы после приехали на заправку, Максимина была очередь доставлять. Короче, там какая-то какой-то конкурс, если собирать 5 чеков, то можно достать из, меч из мечка, сколько литров выпадет тебе. Так вот, Максим выпал два, моей маме выпало два, и мне тоже выпало два, и сейчас черед моя бабушка, наверное, она не успеет, но если она будет с нами в машине, то она должна будет это просто сделать, потому что ее очередь. У нас семи четверо, а так только четыре месяца этот конкурс, и за месяц можно просто накопить пять чеков. Моя мама просто работает ночью таксистом, и она как бы бензин свой тратит, тратит, и вот. Короче, меня поняли. А. следующее, мы поехали домой. Нас, короче, сейчас ремонт, просто ужасные квартиры, я вам не буду сейчас показывать. Просто с ноутбуком таскаться, у меня просто нету камеры у меня был фотоаппарат, вы посмотрите, что с ним случилось. Да. Следую нормальный фотоаппарат. Как открываешь? Это мое творение. Это не мое творение, это чье-то творение. Может быть, это кошка уронила фотоаппарат, но когда я пришла, э, фотоаппарат был на стуле. Я не знаю, но он что-то Он у меня наверху лежал. Вообще, у меня вот там ну, такая есть полочка. Вот. Вот. И вот там я держу свой фотоаппарат. А он же не мог оттуда свалиться на, на стул и упасть. Короче, да, вот все. Мы отвлеклись было религическое вступление Так вот, а, следующее потом мы приехали домой, там ничего обычного, легли спать, и... Что еще вчера это было? Да, вчера, вчера мы хотели... да, вот. Вчера мы хотели ехать. Сейчас попробуем, простите. Вчера мы хотели ехать на огород, кто-то передумал, перепередумали, потом опять поехали, потом бабушка разозлилась то, что мы не, не остались там, так как мой братик не хотел, а мне там уже в больницу еще просто мне вчера сказали то, что мне вчера выписали, а сказали то, что сегодня. Посмотрите на этот вентилятор, я пока отдохну. Так вот, слушай. далее, короче. Это видео, наверное, никому интересно не будет, потому что я не подготавливалась. Просто мне сейчас очень скучно, я бы хотела с вами поговорить. Надеюсь, вы досмотрите это видео, потому что мне очень скучно. Так вот, и сейчас я буду все рассказать. Про больницу то же самое. Мама подождала в больни... в машине, потом я ее позвала, так как мой доктор сказал, чтобы я ее позвала. Потом мама пришла, и они о чем там поговорили? Я ним, сняла бахилы, мама сняла бахилы, и мы э, пошли. Далее мы пришли домой. А нет, мы пошли в магазин. Мама мне не разрешила купить мороженку. Я ее упрашивала, упрашивала, она мне не купила. Вот, она купила печеньки на чай. Вот. А вчера еще такой ливень прямо начался, когда мы. В огород ехали. Так вот, сегодняшний день. Потом моя мама сейчас уехали с моим папой в магазин. Душевую глубинку искать. Ну, я вам говорила, у нас ремонт на ванне. И вот, из-за этого. Короче, просто невозможно ходить сейчас. Там песок, я так хочу в туалет. Это просто невозможно. Я, наверное, сейчас уже хожу по маленькому прямо. Ладно, если вам понравилось это видео, пальчики вверх от вас, а от меня далее интересные видео. Итак, подписывайтесь на мой канал, всего на нажатие кнопочки, если ты не зарегистрирован на ютубе, зарегистрируйся и снимай свои видео, и набирай кучу подписчиков, и получай золотые кнопки в Москве. Всем удачных каникул, пока, целую, я вас очень люблю.